пожизненно влюблен. Откроет ей входные двери. Обойдемся без имен. Гостей встречая неуместно, быть тоскливым, ждать утех. Забыты все обиды честно, так как сам ходячий грех. Ее другой начальник гладь, перед сном в стихах поет поэт. Простите Бога ради, он бы умер за нее. От мысли сердце бьется реже. Пусть бардак украсит быт, ни в рабстве, ни в плену не держит даже тех, кем дорожит. Продолжит ждать, как ждал когда-то, чувства все сберечь готов, бывало вспыльчив, податый, но не портил никого. Своих пытался не поранить, ведь без них он жить не мог. Рабали, как кота, как память, каждый вечер одинок. В дыму вся ночь и день не розов, вновь внутри идет стрельба. Простите вы его за прозу под названием «Судьба». Поэт владеет словом нежным, в звуках грамотно силен, скучает по тропинкам снежным, словно с ними разведен. С молитвами стремится к звездам, он мечтает, Боже мой, вернуть любовь. Любить не поздно и умеет всей душой. Само собой откроет дверь, ей и будет окрылен. Поэт всегда в кого-то верит, он пожизненно.